Далі про ситуацію в Харкові говоритимо з Юрієм Сапроновим, бізнесменом та волонтером з Харкова. Пане Юрію, добрий вечір. вечір. Якою є ситуація зі зв'язком в Харкові після того, як росіяни атакували телевізійну вежу? І чи дійсно є проблеми з цифровим телебаченням? Так, проб... проблеми є. В радиусе, наверное, 20-25 километров от вышки цифры нет. Как она будет восстановлена, возможно ли, я не знаю. Попали они, ракета X-59, это я знаю точно. Это высокоточная ракетка, ракета с инерционной системой. И я уже у специалистов, у военных, у ПВО узнал. Электронно-оптическая головка самонаведения, система распознавания ориентиров по маршруту и цели. То есть это крутая ракета. Правда, стоит она всего лишь там 500 тысяч долларов, а убытков нанесла не знаю на сколько. Патриот ее бы сбил. Это дозвуковая скорость в районе 1000 км в час, но у нас нет Патриота. То есть связи телевизионной нет, радиосвязь есть. Телевизионная имеется в виду, как это называется правильно, цифра наземное телевидение. У кого тут тарелки, спутники, какие-то другие приспособления, оно как бы есть. Не чи не вбачаєте ви в цьому ударі намір якось психологічно вплинути на харків'ян, тому що якось інакше пояснити це неможливо. Чи можливо у вас є пояснення інше? Ну, во первых я не експерт, звісно же, не експерт. У мене є знання, і факти, яких, може бути, ні? У многих других людей, потому что ну, я не из телеграм-каналов пользуюсь информацией, когда я уверенно говорю. Это да, российское псо, давление на людей. Они всячески хотят выдавить горожан из города, хотят, чтобы началась паника все эти пугалки с наземным наступлением. Возможно, оно будет, но, по крайней мере, наши ребята, наши воины, они видят границу, они видят концентрацию войск. И для того, чтобы взять полутора миллиона город, попытаться наступать, ну, как мне говорят, нужна линия фронта в 200-250 километров и минимум 300, а лучше 400 тысяч живой сил. И наши ребята точно видят границу, видят концентрацию, наверняка она будет усилена. Я сам был неделю назад, ну, как бы не очень далеко от границы, видел, что это не 22 февраля, ну, не 24 февраля 22 года, и не стена и ценюка, поверьте. И минирование, и линия, она, они абсолютно другие. Захлебнутся, замучаются, пытаться будут, наверное. Но психологическое давление серьезное, конечно. Ну, а якщо от саме про психологічно говорити, наскільки активно росіяни інформаційно зараз впливають на харків'ян, ви як харків'янин, відчуваєте на собі це? Чи вдається їм, наскільки ефективним є інформаційний вплив? Ну, во первых звісно, Харків, к сожалению, все-таки. пострадал из больших городов, ну, скажем так, населением более там 300-400 тысяч, за исключением оккупированных городов, страшнее оккупация. У меня есть цифра, что на 1 января 34% обстрелов страны – это Харьков. Вот, поэтому мы, с одной стороны, привыкли. Ну, я бываю, тоже выезжаю в город и, конечно же, вижу, что какой-то пофигизм существует, особенно харьковский, какой-то особо харьковский. Люди плохо мало реагируют уже. Ну, если тревога, я когда-то насчитал 18 раз в суд. Ну, как на это реагировать? Паники нет никакой. Работают люди. Работают. В воскресенье я был на, в нашем там, центральном парке. Но это вообще <laughs> какое-то, знаете, такая с одной стороны радость, какой-то. довоенный военный город. Дети гуляют, и, и вроде ничего нет. Да, не все работает, но, но опасно. Конечно же, опасно. Потеряно чувство у нас у харьковчан. Потеряно чувство опасности, к сожалению. Давят ну. и будут давить. Они, ну, у меня есть глубокое убеждение, что э, как бы задача, задача невыполнима: вой, даже войти в Харьков, пытаться там какие-то там окружать. Если они пройдут, конечно же, буквально до, с окружной до границы 21 километр. Если они даже 5-6 километров вглубь продвинутся, это уже плохо, потому что город будут доставать минометами и артиллерии сейчас достают ракетами С300 там другие какие-то ракеты а конечно артиллерия миномет это другое конечно квартал за кварталом нас подравнивают более пяти тысяч многоэтажных домов повреждено или разрушено это 250 тысяч человек без жилья почти полтава ну а Евич у тебя вот сколько просто западные э, медиа эксперты кажут что мета россиян зробити харьков непридатним. Зараз он придатний. Але все ж таки багато чого було зруйновано, от може, у відсотках, я не знаю. А власне, як харків'яни вони швидше повертаються в місто чи намагаються от в останні дні тижні виїхати? Є якась може не статистика, відчуття? Ну, смотрите, наверное, все-таки справедливо задать этот вопрос Ігорю Терехову или Олегу знають. Я, звісно, в чомусь орієнтуюся, но, опять же, во многом з их слов. В городе сейчас, ну, говорят, что 1 миллион 100 тысяч приблизительно человек. До войны это 1 миллион 550. 000. Но я точно вижу, что на самом деле условно выехало не 1 миллион 500 минус 1 миллион 100-400 тысяч харьковчан, а больше. Потому что их заместили, ну, 1200 точно. Их заместили люди, которые из оккупированных и деоккупированных, там Балаклея, Изюм, Донецкая область. Я их вижу, это, это другие люди, не харьковчане. Они, они не хуже, но они не харьковчане, они не такие. Давление есть. И давление, вы знаете, куда направлено, мне кажется, в основную точку, чтобы общество начало давить на военно-политическое руководство страны, чтобы то пошло на какие-то переговоры, с Российской Федерацией. Я вижу в этом вот такую цель. Люди не вижу. Я знаю точно, что направление через Песачин, это направление на Днепр и на Киев. Нет там никаких пробок. Крайние дни, недели нет. Чи является себе ситуацию, где харьковьяны тиснули б на владу с метою мирных переговоров? Я не знаю. Это мое личное мнение. Но иначе э, зачем? Зачем такая психологическая атака? Зачем это всё? там Лавров что-то брякнул? Те что-то там разговаривают. Для меня хуже то, что это подхватывается нашими средствами массовой информации, которые ну, помогают как-то неправильно. Это и ломы, и какие-то, и телеграм-каналы. Я от этого расстраиваюсь больше. Пугать нас не надо, харьковчан, Мы пуганы. Правда, пуганы. Дякую. Хуже бывает. Дякую вам, Юрий Сапронов, бизнесмен, волонтер з Харькова, был на связку.